Ой-ой-ой, друзі, привіт-привіт! Це у нас спроба No2. Е, да, дякую, дякую всім вам. Так що Марія тиха з нами знову. Ви на каналі Мирослав Солонар. У нас вже 21 травня о півночі, Я без світла. Марія не знаю, як в тебе зі світлом зараз вже з'явилося. От, бачиш, в тебе з'явилося, а в мене відібрали. Ну нічого, 50 на 50, таке буває. Ну, не постоянно ж тебе. Я зі світом сидять, може смілуйтесь надо мною, mm -hmm. ж теж хочу. Добре, добре, окей. Все. Я не проти, знаєш, якби, треба, треба ділитися, знаєш, тому наша сила. Я знаю, я знаю, що, я знаю, що добрий мальчик, тому все добре. Та ладно, ладно, не листі мене, я насправді інколи буваю дуже злий, прям. Ну ладно, у мене зараз забагато забагато енергії на ніч. Так, дивися, ж про що ми з тобою взагалі говорили? На якому ми моменті закінчили? Ми закінчили на моменті того, що в Україні призначили цього командувача, всім усім нашим східним фронтом е Юрія Содоля. До нього дуже багато питань, бо він відправляє, ну як пишуть блогери, військові наших людей на убі. Так, тобто до нього є супер багато питань. Давай так, як це вплине на нашу армію, взагалі на, на Україну це призначення? Я пам'ятаю, ти щось там. Да, смотри, мы да, разложили вот эти карты, то есть я не, не убирала. То есть карта шута, ну то есть нулевой аркан, то есть в принципе показывает то, что, ну, схит, да, нуль, ноль. Территория нуля. Тройка Пентакли, Туз пентаклей, То есть он будет проводить какие-то оборонительные операции. Собственно говоря, когда они будут наступать, ЗСУ должны встать в оборону, потому что Туз пентаклей это оборона, это защита. Карта защиты. То есть его поставили вот так. Давай посмотрим теперь вообще. Ти не будеш да, вирізати, то, що світ пропав. Ну, це таке, якби: це прямий ефір, знаєш, це буває таке. Бо щоб ти розуміла, це вже в нас інше відео, тобто, глядачі будуть бачити наші з тобою два відео. Перше, а, добре. яке ми ну, можемо. Хай буде, мені, мені, мені прикольно, це перше. Вдалося класно. Так. <ріх> да. Дуже. Особливо кінець. А я, знаєш, я ефір не завершував, бо я думав, що я зможу так продовжити. Ну, на жаль, друзі, там автоматично Ютуб припинив трансляцію через те, що у мене просто інтернет пропав. Але за рахунок того, що от у мене є портативна електростанція, я підключив роутер, підключив лампу, і я от можу, можу взагалі для вас щось відщати з Машою. Так, да, ну це так, ліричний відступ. Так, хорошо, все супер. Да, взагалі, это... так його зовут ще раз? Юрій Содоль. Хорошо, Юрий, Юрий Содоль Для ЗСО покажите, пожалуйста, как он будет. не рыба, ни, ни мясо. повешены здесь падают, только пентакли. Такое. Такое. Я не скажу, что mm -hmm. он хорошо, как-то будет. Не скажу, что плохо, вообще параллельно. Четверка мечей падает. А почему его хорошо? Почему его вот, вот... Да, почему, почему его, его призначили? Кто его взяв? Або кто его міг взяти на цю посаду? По связям десятка кубков падает. Связи первое, второе. Выбора не было. Чорка м'ячей, чотирка, чотирка кубків не було вибором, не було з кого вибирати, потім поставили його зв'язку по всім десятка кубків. Його можуть в майбутньому звільнити? Я думаю, що його беруть у мене по, по своїм голові. Ти знаєш, буквально на днях вийшла розгромна стаття для Washington Post, американського видання, про керівника офісу президента Андрія Ярмака. Про це поширювали наші телеграм-канали, зокрема, Лачин. Я буду посилатися саме, щоб просто це не здавалося, що от я щось тут таке розповідаю, що якось там загрожує всім нас безпеці. Тобто, це є факти. Е, що там пише? Пишуть, пишуть в цьому матеріалі. Пишуть в цьому матеріалі, що Андрій Єрмак е, зловживає владою. Він є одним із найвпливовіших керівників адміністрації е, президента за весь час існування. Він має дуже широкі повноваження, втручається в дуже багато планів. Знову ж таки, це те, що зараз пише за Washington Post. Я саме цитую. Маш, питання від наших глядачів таке: от чи дійсно як кажуть на каналах Порошенка, що от Андрій Єрмак може бути зрадником, агентом Кремля? Чи він працює в інтересах України? Знову ж таки, це вкотре питання для тебе. Воно не нове. Наскільки я знаю? Ти на нього вже багато разів відповідала. Але ну давай, може, якось я по-іншому питання. Ну, я не дуже просто довіряю би, Порошенка. скажімо так, його каналам таким всім. Про що, посмотримо? Що, два ця колода. Що вона думає? Єрмак да. все-таки для України друг, типу, так. Или... Да, і зважаючи да. на, на вот цю статтю, яка була опублікована в американських ЗМІ. Ні, я обещала сьогодні на комментарии не реагировать, я реагувати не буду. Просто Ты Ти дуже пішки на сьогодні. Так, да, а почему? Просто те, хто пишуть какую-то фигню, типа вони вже прокляті. То есть тут уже. Я сьогодні к дьяволу обращалась просто накануне. делала. дьявола. Меня сьогодні какая я спокійна, адекватна сейчас. Страшно представити, як це все відбувалося. Ничего страшного, на самом деле, этого не происходило. Да нет, ничего страшного, только, знаешь, что-то копытами могло стучаться в другом комнате. У меня, кстати, активность всегда очень хорошая, когда призываю кого-то, прям физическая активность. Физическая активность — это когда что закрывается, открывается, включается, выключается, ну то есть это очень хорошо. Mm. Сейчас. Просто, я просто у мамы сейчас, типа, еще у себя была, типа, еще не делала работы. Хорошо. Вернемся к Ермаку. Почему так плавно съехали с вопросом? Он друг или враг? Для Украины? Как эта колода думает? Не предвзято, не мое мнение, да, вот именно как думают карты. Карты это у нас абсолютно самостоятельная система. понимаешь, я по-прежнему не считаю вот карта смерти, вот, смотри, сторона друга, да, то есть карта смерти, двойка пентаклей, вот десятка кубков и двойка кубков. То есть по-прежнему плохой карты здесь нет. Карта смерти, в данном случае трансформация, война и так далее, он нам дан на период войны. То есть он будет на период войны, и, когда война закончится, я думаю, что его уже не будет. Ну, то есть я в плане говорю, что меняться будет, власть все будет меняться. Каждый человек, он же специально, знаешь, под какой-то период времени. Бывает mm. такое очень часто, что специально вот человек вот какой-то, знаешь, он как заложенный был. То есть он, скажем так, отработал какой-то период времени определенный, да, и ушел. Для него это хорошо, он отдохнет. Для нас, ну, мне кажется, что многие уже и забыли об этом. Помнишь? А панику разводили изначально какую? Mm. То есть какой-то... Вот когда идет трансформация, когда идет война, война ⁇ это всегда трансформация. Все люди, которые принимают в этом участие, они для чего-то нужны. То есть не может такого быть, что кто-то пришел, типа он там, ну, не нужен. Он нужен. Все нужны. Тот нужен для чего-то хорошего, тот нужен для чего-то плохого. Но не факт, что это плохое не приведет к чему-то хорошему, не факт, что хорошее к а плохому не приведет. То есть мы mm -hmm. должны понимать. Двойка Пентакли. Вот карта смерти, двойка Пентаклей. Двойка Пентакли это карта выбора и часто карта баланса. То есть она проигрывается у меня как баланс. То есть, и вот тут десятка кубков, а двойка кубков. Двойка кубков, опять-таки, это связи. Видишь, вот здесь карта руки скорее. Ну, уже пожимают руки. Десятка кубков это карта семьи. То есть я все равно, все колоды одно и то же говорят. Я все равно считаю, что он в войне принимает участие. Он в войне. Э у него роль переговариваться, договариваться и так далее. То есть все равно, видимо, у него настолько подвешен язык, настолько он умеет все это делать, и имеет столько связей, что он может это делать. Понимаешь? Mm -hmm. не факт, что если его уберут, будет лучше. А кто ему сказал вообще, что если его уберут, то он не будет со стороны где-то там что-то? Ну, то есть это тоже это все, короче. А касательно врага, фортуна, десятка мечей здесь падает, типа эту жезлов, но. Сазоп еще хочу подкинуть, подожди, не подкинула. Ну смотри, то есть тут тройка жезлов падает. Десятка мечей, то фортуна падает. Это карта дьявола. То есть тут, в принципе, карты намекают, что не совсем... Ті методи, які хотілося б него. від нього. да, действительно, то есть -то радикальные радикальні можуть бути методи, да, действительно дійсно є такі моменти, mm -hmm. не дуже хороші. Але этим картам, першим, які випали, я не скажу, що ну враг. Понимаешь? А... Есть, тут, а тут нужно теж, тоже... ну так, да, говори, говорі. Ще одне таке питання: от тут знову ж таки, Washington Post пише, що деякі з опитаних взагалі відмовляються про Єрмака говорити, оскільки бояться наслідків. Вот давай так, вот это действительно правда, или это снова же таки сгущивания фар, для того, чтобы материал этот ярче продався людям? Ну, знаешь, как бывает. Просто видишь, я же говорю, по картам там падает, там дьявол падает, десятка мечей. Методы разрушительные. То есть действительно есть моменты, типа такие, не очень хорошие, но когда я спрашиваю друг или враг, на карту друга хорошая карта падает. Может, такая личность просто, вот может, такой человек, вот так вот он делает, ну что, ну, то есть, ну, ага. хорошо. Я просто не люблю, понял, когда переливают с пустого в порожнее, не люблю, когда, то есть, у, у людей нет доводов никаких, то есть нет доводов, там не один ермак принимает решение, там очень много людей, которые принимают решение, поэтому, ну... Mm. Они постоянно пытаются кого-то, знаешь, найти, кого-то сделать козла отпущения. Но там столько этих козлов отпущения должно быть, что, поверьте. Утка, Андрей, утка. Нафиг с эфира. Все, до свидания. Уткой он тут пишет, блядь. Все, нема утки, блядь, Придурок. А, снова здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Так, секундочку, а что мы спрашивали последний. А, вот после, да, вот это вот, что боятся люди с ним про него что-то говорить. Да, ты меня спрашивал, правда? Mm -hmm. Ну, в данном случае, смотри, почему такое написали? Пятерка мечей это конкуренция, да. И карта Луны. То есть, ну, это конкуренция. Это специально где-то что-то раздули для того, чтобы. Ты понимаешь, карта мага. Манипуляция это такая провокация. Mm. Отак от было, було, значить, зробити. Uh, так, пишуть наші глядачі, що вони не дуже почули, коли ти говорила за шостку на, на Сумщині. <плес> <плес> Чи <плес> може це місто бути тими воротами, через які можуть зайти росіяни? Що, що. Так, ми, ми ду... говорили, да, говорили касати на ворот, обраті увагу. Зараз найду цю карту, вам двоє пожезла. Я пам'ятаю, що двоє жезлов впану. Я вам покажу просто карту. И сразу скажу о том, что с начала еще войны очень часто на Черниговщину и Сумщину падала не очень хорошая карта. И я всегда говорила о том, что там куча тех людей, которые сливают позиции. Четко прям. Поэтому нужно людям местным найти этих людей, которые сливают позиции. Я думаю, что при власти не знают, кто это. Вот. Двойка жезла выпала на шостку. Я спросила про ворота. Здесь ворота открыты, посмотрите. То есть четкий был ответ, в то что может быть такая ситуация, что просто они зайдут, видишь? Вот. То есть они рассматривают жесткую именно как проход. И mm -hmm. там еще выпало что? Что какой-то дурачок сольет. То есть нужно просто в сумщ... сумщина нужно сейчас, вот сейчас пока есть время, заняться. Посмотреть, кто это может быть во власти, кто это, что это, откуда ноги растут. рот открыты, что? Кто сливает? Uh, um, писали ще нам uh, наші друзі, чи ти бачиш, що може бути загроза окупації липців на Харківщині? Uh, це приблизно за 30 кілометрів від самого міста. Приблизно. Оскільки, Ну якщо не дай Боже, липці окупують, то тоді Харків вони зможуть обстрілювати з артилерії саме. Ну скажем так, движение в этом направлении идет. Очень хорошо, что возле дьявола. То есть обстрелы будут в ближайшее время. Вот, лыбьте то, что ты сказала, обстрелы будут. Mm -hmm. Очень хорошо, что здесь не выпало возле дьявола отшельника сейчас. Выпал бы отшельник, я бы сказала, оккупация. Отшельник не выпал. То есть оккупация я пока здесь не вижу. Но они идут сюда в этом направлении, кстати, вот как раз. Тут вот обстрелы в ближайшее время. Uh, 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 так, далі запитують, чи вплине смерть президента uh, Ірану, який загинув в uh, авіакатастрофі, на постачання шахетів до Росії, і взагалі чи дивилася це питання про президента Ірану? Що там ну, взагалі у Смотри, касательно президента Ірану ми давали ефір на прошлой неділю, по моєму неделю назад, і там падало по картам, що како-то мужик довго мріяти, какую-то очень важний ну, там. Ну, так Алена, і, кожна, получилось. Uh -huh. Я уже не помню, что мы такой. Это политик, мы там еще думали, кто это может быть. Ну, это все, что я давала. То есть, больше, я вот, ты первый у меня в эфире. Раз понедельник. Uh -huh. Сейчас. Че, на постучание шахэй О, боже, так. Сергей, до свидания. А Я зараз. читаю, читаю, да. Ты видишь, да, цей, цей комментарий? Почему они вообще говорят какой-то? Почему они пишут? Ну, смотри, касательно шахедов, то есть, э, я не знаю просто, как они там выдают их правильно. То есть, у меня чувство такое, что какими-то партиями, то есть как-то оно у них раздельно разбито. То есть, скажем так, э, оно может притормозиться, понял сейчас. Но mm -hmm. оно все равно пойдет. То есть шахеды все равно идти будут. Вот здесь ты типа, поверишь. Но я сейчас вспоминаю, знаешь, о чем? Помнишь, когда-то еще, наверное, год назад, нет, когда шахеды там появились? Год назад, да, вроде? Наверное, больше. Ну, это в, в, в 22-го года. И вспомни, пошли, мы когда-то мы, мы когда говорили о том, что падало по картам, что когда-то будет такая ситуация, что приостановится. Это... Лето или весна. Помнишь, что тогда еще приостановится постражание, угу. то есть их не будет. Я думаю, что это к этому сейчас, это из этой ситуации может быть такое, что тормознется все. Вот именно сейчас здесь. Окуча ну, це... вони вже отримали росіяни. Вже є mm -hmm. у них зараз більшу часть какую-то. Ну, таке, таке. А, так, питають про е, Донбас нас, про Донецький напрямок зараз. Чи вдасться втримати нам Покровсько? Чи ти бачиш, що туди зараз росіяни дуже під, підуть активно? Так, Покровськ Как правильно спросить? Будет ли оккупация или как? Чем чи, чи можно оккупация Покровска на Донеччине? Ну такое, если честно, не очень хорошие карты планируют вот по Покровску. Так, а сейчас там знаходяться вообще? Ти не знаєш, в яких ніточках знаходяться росіяни? Там поблизу очеретину, отам вони зараз їх поки там не пускають. Сподіваємося, наскільки далеко від Покровська стоять. Ой, ну все ж я тобі так одразу сказати не можу. Це треба по мапі дивитися. Ну, відносно далековато. Тоже, видишь, тут карта смерти, шестерка мечей то есть показано, что они в этом направлении двигаются. То есть у них вот конкретно вот цель стратегическая вот туда, угу. к этому городу, видишь, и отшельник падает из мечей, и опять-таки двойка жезлова, смотри, опять ворота открыты. Ну, вот двойка жезлова это и отшельник, то есть оккупация, что же показывает. При... Здесь. Приблизно 38 километров. Благо, что падает умеренность, опять-таки. Умеренность, вы знаете, падает, когда все очень медленно. Будемо пересматривать. Mm -hmm. mm -hmm. uh, так, що ще хотіли наші подивитися, друзі. Uh, бачу, дуже активно писали про Одесу. Дуже гучно останнім часом. У тебе є якийсь прогноз для Одеси uh, по загрозам? Писать на Одесу? Посмотрим. Я не знаю, не смотрела ще по встречу. Всі ті підказання, які вже давалися, не забуваємо про них. Знаю, що. ще... Когда-то предсказывали, мы, помнишь, когда-то предсказывала касательно того, что пленных казнят онлайн, ну, в прямом эфире, да. говоря, их казнили. Потом я вышла в эфир и сказала, что еще раз такая ситуация была, через день еще раз такая ситуация была. Еще какая-то ситуация фонича с пленными, то есть какая-то еще казнь должна быть. Вот, вот, вот в ближайшее время, это первое. Второе. По торговым центрам. Мы говорили до конца мая, смотрим аккуратно, может быть теракт. Их словили в мае, Вы, тоже предсказывала mm тоже. -hmm. Дали информацию силы еще, что может еще в июне будет повториться. Именно теракт по торговым центрам, тоже это очень важно. Касательно кораблика, кораблика минус нули замечательно, хотя я думала, что хоть немножко раньше, немножко сместилась дата. Кораблика минус 0 одного. Касательно Одесса, да, посмотрим сейчас. Смотри, короче, касательно Одессы. я думаю, что этот корабль, который снился, возможно, все-таки корабль, которым я снился в Одессе, все-таки то, что минуснули, да, корабль. Вот он минуснули его. Касательно обстрела домики на воде. Ждем еще. То есть я не уверена, что что у нас было. Вот не ощущаю. Что еще будет обстрел какой-то. И картина галерея тоже тоже. Это не замоки Валова, замоки предсказан был год назад. Это не то, что mm -hmm. новое. И там получается, вот видишь. Корабль этот был, и там вот эти вот пленные сидели. Я какая-то ситуация с пленными будет. Я более чем уверена. Мне кажется, маркетех, кстати, вот казнь. Я про это говорю. Я когда, короче, по картам смотрела, это было неделю назад на другом эфире у Алены, по было. Мы смотрели, короче, и там показала это военных. То есть будет какая-то ситуация с тем, с тем, что типа их на обмен будут как-то пытаться вывести. И там какая-то будет. Ну, мы знаем все, что россияне продают часто на обмен. За бабки, за все. Ну, мы это знаем, это не новость ни для кого. Они все что угодно делают, они кончены. Mm. Вот. И там какие-то непонятные условия будут про обмен. И если мы не согласимся на эти условия, то будет ситуация с казнью военной. То есть вот. Ну, это ближайшее время должно быть. Вот. Так, то есть Одесса, покажите, пожалуйста, нам по обстрелам. Куда они Сейчас. У меня все равно по ощущениям какие-то вот, знаешь, вот какие-то витражные окна. То есть я не могу понять, вот очень схоже на эту галерею, в которой мне снилась, то есть опять окно, и я вижу, вижу эту воду. Понял, за окном, витражное окно. У mm. меня почему-то ощущение, знаешь, что это может быть? Может это какой-то комплекс, я уже думаю, на берегу моря, потому что вот бассейн почему-то должен быть. Вот в этом здании должен быть бассейн с окнами витражными. Или какой-то спортзал, или какой-то спорткомплекс, что-то вот такое. Витражные окна большие, и вода, бассейн внутри. И куда-то прилетит все-таки, мне кажется, по воде, тут туз Пентакли. То есть именно на воде что-то будет. Видишь, шестерка мечей и туз Пентакли. Что-то связано именно с связью, с чем-то еще. Вот что-то вот на воде у них стоит. Будки, що то, от, от опять да, от домі, я опять з коня з комуни що mm -hmm. щосомі прийхав? Uh, давай завершимо наше терп. Питанням, що ще, ще турбує: uh, минулого тижня Путін був в Китаї з візитом, yeah. два дні перебував. Uh, питають глядачі таке: чи міг в Китаї Путін просити про uh, тактичну ядерну зброю? Усі зімпіни. Бо зараз знову піднімаються ці розмови про те, що Росія може вдарити ядеркою, якщо там українці ще більше почнуть бити по території Росії саме американською зброєю, ну і так Ні, далі. Я поки не вижу того, що він просів ядерку. Я ядерку, в принципі, поки не ощущаю, чесно говоря. Я ощущаю тільки те, що вони будуть питатися бити знову по атомній а ощущаю і показують по картам, що вони будуть знову бити по ГЕС по Дніпро ГЕС, то є така вероятність тут прямо. Про ядерку я пока ничего не чувствую. Что он просил? Колесница, пятерка мечей, карта мага. Сейчас. Помощь просил. Помощь. Шестерка пентаклей, туз пентаклей. Оружие, помощи, поддержки. Понял? Начальник от императрица падает. Потому что, видишь, отшельник от императрицы, Карта земли императрица. То есть, ну, Путин прекрасно понимает, что он без соратников тоже тяжковато. Mm -hmm. То есть нужно как-то что же его возить. Поэтому я просто хотел поддержки и так далее. Мы не оказали. Четверка мечей. То есть Китай в спящем режиме находится. Они, я склоняюсь к тому, что они все равно не поддерживают Россию. То, что они говорил мне, мне по картам постоянно показывают одно и то же. Те новости не выходили. Я не верю в то, что Китай поддерживает Россию, финансово, и так далее. У Китая свои есть задачи. Китай хочет отхапать себе, то, что он хочет отхапать, и все. Ну, это... участвует, он не хочет этого. Четверка мечей это mm -hmm. четверка мечей, да, вот посмотри порисовка. Человек в постели лежит, и все. То есть ему до сраки. Что там, где, как. То есть, ну, он все в своей. В да. Клаус. В своем кино. Так, друзі, ставимо крапку в нашому етері. Бачу ще запитання, але ж ви розумієте, що працюємо зараз в режимі блекауту. В будь-який момент можу взагалі відключитися. Да, будемо в наступних випусках. Дивитися ці питання. Всім дякую за те, що ви були сьогодні з нами. М ви були на Ютуб каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була українська відьма Марія. Тиха. Прошу, будь ласка, підписатися на її Ютуб канал. Посилання в описі під цим відео також на мій Ютуб-канал. І не забувайте, що це наша друга частина сьогоднішнього такого великого ефіру з Марією. Да, бо були відключення світ. сначала Спочатку Маша в тебе, потім я перенял естафету <свят> в тебе. От. Тому дві частини. Не забывайте подивитися попередньо. Все. Всім пока. До побачення.